Михаил Лермонтов. Ветка Палестины. Скажи мне, ветка Палестины, где ты росла, где ты цвела? Каких холмов, какой долины ты украшением была? У водли чистых Иордана востока луч тебя ласкал? Ночной ли ветер в горах Ливана тебя сердито колыхал? Молитву ль тихую читали, или пели песни старины, когда листы твои сплетали, Салима, бедные сыны? И пальма таль жива поныль? Все так же ль манит в летний зной она прохожего в пустыне широколиственной главой? Или в разлуке безотрадной она увяла, как и ты, и дольный прах ложится жадно на пожелтевшие листы? Поведай, набожной рукою, кто в этот край тебя занес? Грустил он часто над тобою? Хранишь ты след горючих слез? Или Божий рати лучший воин, он был с безоблачным челом, как ты, всегда небес достоин перед людьми и божеством? Заботой тайною хранима, перед иконой золотой стоишь ты, ветвь Иерусалима, святыни верной часовой. Прозрачный сумрак, луч лампады, кивот и крест, символ святой. Все полно мира и отрады вокруг тебя и над тобой.